Всем привет, вы на канале Серый Волчонок. И у меня 17 уже подписчиков, спасибо вам большое. Извините то, что не выпускаю видео, проблемы с интернетом. Да. Сегодня мы будем играть в игру Метель. Давайте я уже настрою, как мне надо. Давайте начать игру. Нажимаем. Выберите уровень. Пробуждение, перехитрите маньяка и избегите из комнаты. Недоступно. Давайте начинать. Начинаем. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес, впереди виднелись тусклые огни домов. И вдруг мне показалось, что в лесу кто-то ходит и наблюдает за мной. Наверное, почудилось, подумал я, однако тень шевельнулась, и я отчетливо увидел, что кто-то ходит по лесу и смотрит на меня. Мне стало не по себе. В такую погоду нормальный человек не будет ходить по лесу. Приступ страха сковал меня. Я ускорил шаг. Стоило мне оглянуться назад, как я оторопел. Чья-то фигура бежала по моим следам, пытаясь приблизиться ко мне. Я рванул, что есть мочи, вперед. Тот, кто бежал за мной, не думал останавливаться. В какой-то момент я не заметил, как мои ноги подкосились, и я подскользнулся, упав лицом в снег. Я быстро поднялся, но в этот миг кто-то резко дернул меня за плечо. Я увидел лишь тень, как сразу получил сильный удар в голову. Я вырубился. Не знаю, сколько прошло времени, но очнулся я в старом холодном помещении. Черт, я был заперт в металлической клетке. Спустя минуту открылась дверь. В комнату вошел он. Подождите. Нажимаем. Измените посторонние звуки. Смотрите, какая игра. Подлагивает маленечко, но ничего. Ощущение, будто мы какой-то карлик. Откройте меня. Отмычка. Да где эту отмычку поменять? Есть? Нужно выбираться отсюда. Конечно, надо выбираться. Просто нельзя взять. Я такой маленький. Я посидал. Я думаю, что я такой маленький. Лампочка. Ничего не работает. Ключ. Он в тисках он капец. Как эти тиски это? Соединить. Тиска. Это же бумажки. Тут холодно, значит, снег идет тут. Сейчас распределим книжкам. Тоже канатик. Упало что-то. Что это такое? Пожарный шкаф, ключи со стеклом. Огнетушитель. Ага. А веревку можно взять? А? Можно взять веревку? Нельзя. Легкую веревку. В такой маленькой клетке сидели. Что-то есть там. Нет. Вот это. Значит. Не буду читать. Не лень. Ой, 24. 28 фпс. Ну как эти тиски решать?
декабря 2013 года. О, черный рубильник. Состояние электричества. Вы слышите? Панель управления выключена. А как ее включить? Давайте по веревке. 220. Что у нас? Что, энергия пошла? Да, пошла энергия. Смотри. Так, не работает. Не работает. А, тут еще. Если бы я там сидел. Провод порван. Да уж. О, маленькая лампочка. Как открыть? С другой стороны, а? Вот они такие хитрюнки. Вот я это открою. А это можно открыть? Нельзя. Я кроме отмычки еще пока ничего не могу учинить. Ай-яй-яй-яй-яй. Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Продолжаем. Мыльчиком. Надо еще что-то в камере посмотреть. Чем мы откроем? Нужно выбираться отсюда. Конечно. Только как? Веревка не поднимается. Веревка, я знаю, веревка. Там ничего не будет. Только записка. Надо думать логически. Извините, тут проблема была. Ну, продолжаем. Бочка что-то есть. Еще, подождите. Еще не должны выбраться. Если еще что-то отмычкой попробую сделать. А как отжать? Ой, тут Путин. А как прыгнуть? Давайте посмотрим в окошко. Снег. Да. А надо что-то отодвигать. Интересно. А как открыть эту дверь? Только один, наверное, просто. Нам надо как-то подключить панель. Никак.
если провод, этот провод, он порван и ведет туда. Ой, что за список. Имя Алан, Боже, Бархасе. Это, наверное, я. Я с замком, оказывается. А отмычка нельзя? Нет. Календарь. Нихера себе. Рукотятка. Скобление в стене. Прибитая к стене. А как ее отопить? Интересно. А там что-то есть? Нет, показалось. Блин, я думаю, я сюда нашла эту паутину. Что-то есть? Нет. Так. Надо ее как-то свернуть. Сейчас кирки. Мне кажется, надо, знаете, брать вот эту рукоятку и потом найти какую-то железку и сделать кирку. Что думаете? Я не знаю, можете писать комментарии. Я не знаю, как и что тут устроено. Так. Так вот. Ключ. Где на эту? Провода надо забыть. Нет. Ну туда больше не пойдем. Можете уже это. Нет. А как сколько справить? Пока выключим, потому что только машина есть. Так. У нас есть календарь. Можно как-то совместить? Интересно. Вот как это. И оторвать как-то можно. Ну как? Как-то надо оторвать доски. Слышали догадки в комментариях. А, чтобы сделать кирку, нужна веревка. Но она не хочет браться. А, я понял. Так. А, нет. Так. Правильно сказал. Огнетушитель. Еще раз проверить. Ключ со стеклом. А как стекло разбить? Легко? Нет, не легко. Надо подумать. Подождите маленечко. Смотрите, я тут нашел обрыв провода. Ну там тоже был обрыв провода. Я нашел ключ. Ну куда найдет?
Штырьки надо зажать ключом. Нет. Блин, да что не надо. Вот эту разбил. Я тут вот разбил. И тут вот. И теперь у меня есть ключ. Значит, что с ним делать? Что можно делать с ключом? Мне сказали взять ключ и открыть комнату. Какую комнату? Еще что-то найду. Включусь. Смотрите, я нашел пилу. Жалких кирки. Открыл. И тут хрупкая кладка. Да. Как эти? Я не знаю. Как эти крутить. Окошко. Какое-то говно, наверное, пилить. Кто это там шумит? Да. Я проиграл. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на канал. Ставьте лайки. Всем пока.